Здравствуйте. Какими бы вы ни были замечательными родителями, в каких бы замечательных условиях ни жил ваш ребенок, эпизодически он все равно будет кашлять. Кашель и лекарства от кашля. Тема нашей сегодняшней встречи. Пойдемте поговорим. Спонсор програми «Кіндер Біовіталь». Пишайтеся вашим розумником. Спонсор програми – торгова марка «Барні». Здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья, здравствуйте, Луиза Васильевна. Сегодня наша тема кашель, то, в чем все разбираются. Вы разбираетесь в кашле, Луиза Васильевна? Думаю, да. Приходилось лечить? Ну, конечно, ингаляции, горчишники, всякие там В общем, травки, проверенные наши да, местные, да, отечественные методы. народные, Тогда да. давайте все-таки узнаем, что по этому поводу думают наши продвинутые эксперты. Давайте. Когда-то у меня был очень сильный кашель, сильный на всю, на весь город, но сейчас у меня спокойно кашель. Надо пить лекарства, таблетки смотреть. Я пил там эвкалипт такое. И лекарства такие зелененькие. Они немножко горьковатые, немножко сладенькие даже. Есть одна бутылочка, там по капле падает в рот. Это мое любимое как раз. И тут сиропчик сладкий. А вот на вкус как сахар. Когда я кашляю, мама смотрит, или у меня горло красное. Чтобы оно не было таким красным. Сбивала температуру, давала пить горячий чай. Мама намотала на палец ватку, потом намазала таким перекисью, а потом я открыла рот, и мне она помазала. Когда мы шли к вам, я кашляла еще. Я вот так кашляла. Вот так. Правда, это потому что я в холодной вречке, я звали, а я ничего. Евгений Олегович, расскажите нам, в аптеке такое невероятное количество лекарств, теряешься. Я и Что сам делать? теряюсь, Луиза Васильевна. Я должен вам заметить, что вообще приход к доктору по поводу кашля – это чуть ли не главное, чем занимается детский врач. Поэтому давайте проанализируем, с чем же люди все-таки ходят. Чего они хотят от врачей, когда кашляют. К вам приходил на прием продюсер документальных фильмов канала «Интер» Дмитрий Овечкин. Мы говорили о кашле с ним. Да, Ну, как, да. впрочем, и всегда говорили о Давайте кашле. посмотрим. Папа Дима, мама Ира, Максим и Ульяна. Это семья Овечкиных. Ульяна уже полгода кашляет. Полгода – это 6 месяцев. 6 месяцев – это 180 дней. А 180 дней – это 4320 часов. Нет, достаточно. 4321 час. Мы проведем у доктора Комаровского, сказал папа. Да, он даст нам что-то таблет. Кашель прекратится. Поддержала его мама. У нас с февраля месяца практически всю зиму Ребенок кашлял. кашляет. Кашляет. Смотрите, но мы ведь с вами прекрасно понимаем, что кашель не является болезнью. Да? Кашель – это симптом болезни какой-то. Да? То есть мы, собственно говоря, не лечим кашель. Мы должны понять, что если ребенок полгода кашляет, да, то значит полгода ребенок болеет какой-то болезнью, да, которая сопровождается кашлем. Отсюда вопрос, а какой болезнью ваш ребенок уже полгода болеет? То есть если же мы не знаем болезни, мы же не можем вылечить ее симптом, правда? Избавиться от него. Вопрос к маме, к папе. А чем же вы болеете полгода? Что подрывает иммунитет ребенка, Нет, не вызывающий кашель? иммунитет, Нет? Дим, не иммунитет. Чем мы Вопрос в болеем? другом. Какая болезнь сопровождается кашлем? Что такое кашель? Почему он бывает? То есть в легких вырабатывается избыточное количество слизи. Да. И организм, вот кукла у нас не кашляет, у нее ничего не вырабатывается, да?
Вот. Так вот, в легких вырабатывается повышенное количество слизи, и от этой слизи организм избавляется посредством кашля. Да. То есть есть какая-то причина, из-за которой в легких вырабатывается много слизи. Причиной этой может быть инфекционные болезни и аллергические заболевания. Да? То есть это либо вирус, либо бактерия, либо аллерген, либо неудовлетворительные свойства воздуха. Ну, например, в комнате жарко или пыльно, и ребенок все время кашляет, освобождается от этого. То есть вот поэтому прежде всего мы должны подумать, привлечь докторов и поставить диагноз. Что это у нас такое? Тогда у нас с вами возникнет алгоритм лечения. Лечение. Обратите внимание, ребята. Вот смотрите, мы произносим сплошь и рядом такую фразу. Избыточное количество слизи, да? От которой организм избавляется. И теперь вы должны понимать, а вот представьте себе, в организме много слизи в легких, а мы назначим лекарство именно от кашля. Смотрите, от кашля, которое Ну да. убирает кашель. Что произойдет с этой слизью? Она будет оставаться. Она будет Она будет накапливаться в легких, да? Если эта слизь нарушит движение воздуха в легких, потому что ее накопится много, то там осядут бактерии, и что возникнет? Осложнение. Осложнение, которое называется словом воспаление легких. То есть если мы дадим лекарство от кашля, то станет хуже. Есть другая группа лекарств, которая называется отхаркивающие лекарства. То есть что эти лекарства делают? Они увеличивают количество слизи, увеличивают. Но слизи это такая жидкая, ее легко откашлять. Но давайте подумаем, у ребенка избыточное количество слизи. А мы назначим отхаркивающие средства. Что произойдет? Он станет кашлять еще больше. Да? То есть получается, что все-таки главное в лечении кашля – это то, что ваша мечта, мечта людей о золотой таблетке в лечении кашля, она тупиковая. Самое опасное, что только может быть в лечении детей, это назначить ребенку одновременно лекарство от кашля и отхаркивающие средства. Понятно, что если, не дай бог, одновременно вы дадите лекарство, разжижающее мокроту и, естественно, увеличивающее ее количество, и плюс отключите кашель лекарством, то вы практически с огромной вероятностью получите что? Ухудшение реальное. То есть сами себе риск осложнений увеличите. А дети имеют главную особенность, и вот на это вы должны обратить самое принципиальное внимание. Почему с кашлем у детей ситуация обстоит намного хуже, чем с кашлем у взрослых? Потому что, когда ребенок кашляет, очищает легкие, то у него работает так называемая дыхательная мускулатура. Сокращаются мышцы, которые выталкивают вот эту слизь. Так вот, принципиальная особенность детей, именно детей, состоит в том, что их мышцы дыхательные намного слабее, чем мышцы взрослых. Поэтому мокроту откашлять детям намного сложнее. Поэтому, когда мама принимает отхаркивающие лекарства и кашляет всю ночь, это ее проблема. Ничего здесь страшного нет, кроме того, что маме не до папы. Да? Ну, а вот когда ребенок принимает отхаркивающие средства, то очень часто он просто не в силах откашлять ту дополнительную слизь, которая вырабатывается. И мы, используя эти лекарства, не только создаем бессонную ночь, но и приводим к тому, что утром мы вызываем доктора, потому что он же всю ночь кашлял, а доктор говорит хрипы. Хрипы. А хрипы это не потому, что болезнь такая, а потому что мы вовремя помогли. Поэтому надо понимать, что отхаркивающие средства это не простенькие безрецептурные лекарства, которые мама с папой назначают. Это лекарства, которые требуют обязательного участия доктора. Вот смотрите, у ребенка влажный, продуктивный кашель. Молодец. Молодец, смотрите. Да? Почему? Вот что с ребенком происходит? Ваш ребенок вот сейчас, перемещаясь, Ульян, она иди ко мне. Побегала иди ко мне, котеночек. Иди сюда, зайка. Иди ко мне. Вот обратите внимание, у этого ребенка текут сопли. Да? Так вот сопли у детей сплошь и рядом текут не только сюда, вперед, но и назад, по задней стенке глотки. И когда они в глотке накапливаются, то что с ребенком происходит? Он кашляет. Понятно, да?
Итак, в свете того, что вы видели, ваша мечта о золотой таблетке, Луиза Васильевна, представляется несбыточной. То есть я понимаю, что очень многие из тех, кто нас сейчас смотрят, огорчатся и уйдут от телевизоров. Но мы их все-таки попросим остаться, потому что мы надеемся, что-то новое вы все-таки узнаете. Тем не менее, вряд ли так получится, что я вам скажу. Ребята, я знаю, классное лекарство. Дадите детенышу, и он больше кашлять не будет. Таких лекарств, к сожалению, нет. Давайте тогда по порядку. Каким образом мы можем помочь кашляющему ребенку? Как ему помочь? Смотрите, в легких есть мокрота. От нее надо избавиться. Все прекрасно знают, если мокрота жидкая, то ее один раз кашлянули и очистились, правда? Если мокрота густая, то откашляться практически невозможно, правда? Да. И тогда мы мучаемся, кашляем. Теперь как нам сделать так, чтобы мокрота была жидкая? То есть я еще раз обращаю внимание, самое главное правило. Кашель не лечат. Лечить кашель – это неправильно. Мы должны облегчить кашель. То есть кашель – это защита, да? И нам надо не лечить кашель, а повысить его эффективность. Это всем понятно? Понятно. То есть если мокрота будет жидкая, откашлять будет легко. Что надо делать для того, чтобы мокрота была жидкая? Прежде всего, она не должна засыхать. Поэтому надо дышать. Мы уже 100 раз об этом говорим, но без этого никуда. Поэтому если будет воздух сухой и теплый, никакие лекарства вам не помогут. Поэтому для начала надо дышать чистым, прохладным, влажным воздухом. Это первое. Второе. Из чего образуется мокрота? Мокрота образуется особыми железами, которые находятся на слизистых оболочках. Это слизистые оболочки потому и называются слизистыми, что они вырабатывают слизь. Да? Так вот, вязкость вот этой слизи, оказывается, имеет прямую связь с вязкостью крови. То есть кровь густая и слизь густая, кровь жидкая и слизь жидкая. Что надо сделать для того, чтобы кровь была жидкой? Напоить. То есть если вы ребенка не напоите, сделать слизь жидкой нельзя никакими лекарствами. То есть я обращаю ваше внимание на то, что пока вы мамы и папы, не сделаете ровно 2 шага. Первый шаг – воздух, второй шаг – питье. Вам не поможет никто. И поэтому учебники всего мира цивилизованного, которые учат студентов мединститутов лечить кашель, в скобках лечить, вы понимаете, содержат совершенно уникальную для нашей ментальности фразу. Давайте эту фразу прочитаем. Эффективность и преимущество отхаркивающих средств в сравнении с обильным питьем не доказаны. То есть огромное количество отхаркивающих средств не более эффективны, чем кастрюля с компотом. А теперь я с удовольствием отвечу на ваши вопросы. Скажите, доктор, возможно ли по характеру кашля определить, это аллергия или инфекция? Или, возможно, еще какие-то причины кашля? Прежде всего, мы должны понимать, что кашель – это всего лишь один из симптомов болезни. Обычно, если кашель имеет инфекционную природу, то должны быть признаки инфекционной болезни. Острое начало, расстройство общего состояния, повышение температуры, еще какие бы то ни было симптомы. Если же общее состояние мало нарушено, или главное, проблема – это именно система дыхания, именно кашель и больше ничего, то и кашель длительный, и был какой-то контакт с чем-то необычным, чем мы начали дышать, то есть значительная вероятность того, что этот кашель аллергический. В любом случае, я хотел бы обратить внимание, что задача родителей – учитывать все сопутствующие условия, анализировать их и сообщать об этом доктору. Потому что врач, который осматривает ребенка с кашлем, просто может не знать, что вчера вы решили у себя во дворе устроить костер, или что вы купили новый стиральный порошок. То есть врача надо информировать о том, какие изменения произошли в жизни вашего ребенка. Тогда врач сможет правильно поставить диагноз. Тем не менее, 2 причины кашля у детей
возникают чаще всего. Это, естественно, инфекционные болезни и аллергический кашель. Инфекционные болезни – это все-таки 90% всех детских кашлей. И чаще всего это острые респираторные вирусные инфекции. А острая респираторная вирусная инфекция – это не только кашель, но и насморк, и повышение температуры, и острое начало болезни, и контакт с инфекционным больным, то есть с тем, кто болел вирусной инфекцией. А вот если кашель и нет соплей, ситуация уже необычная. Похоже, это не вирусная инфекция. И тут однозначно нужен доктор. Доктор, у нас ребенок переболел ОРВИ и остался незначительный, нечастый такой влажный кашель. Педиатр нам приписал сироп от кашля, но после этого кашель усилился. Почему? Ну, для начала я вовсе не уверен в том, что вам назначили сироп от кашля. Отхаркивающий. Вот вы имеете в виду именно отхаркивающий сироп. Да? В чем механизм работы отхаркивающих средств? Они увеличивают объем мокроты. Увеличивают объем мокроты. Естественно, если у вас был кашель, и вам дали отхаркивающее средство, то что с вашим кашлем произошло? Вы стали кашлять сильнее. То есть отхаркивающие средства для того и придуманы, чтобы усиливать кашель. Если вы дали лекарство отхаркивающее, ребенок не должен перестать кашлять. Вот тут, наверное, надо расставить точки над «и» по поводу лекарств, которыми лечат кашель. И надо четко понимать, что есть две группы лекарств. Лекарства от кашля, то есть лекарства убирающие, отключающие кашель, и лекарства отхаркивающие, которые облегчают кашель, воздействуя на слизь, на мокроту. Это всем пока понятно? Понятно. Теперь давайте подумаем про то, ведь что такое лекарство от кашля? От. То есть мы же уже много раз сказали, кашель – это фактически спасение, да? Ну, без кашля, ну никак. Не будет кашля, болезнь будет протекать тяжело. Как же можно тогда вообще использовать лекарства от кашля? Оказывается, иногда можно. Потому что бывают случаи, когда кашель носит абсолютно ненужный, неэффективный характер. Ну, есть знаменитая болезнь коклюш, при которой кашель не столько от легких, сколько от головы, например. Да? То есть раздражение кашлевого центра в мозгах. Или, например, в комнате сухо, или пыль, или запах какой-то. И вот это вот все раздражает кашлевой рецептор. Мы кашляем, но при этом мокрота не образуется. И вот такой раздражающий кашель обычно требует использования лекарств от кашля. Но это ситуации абсолютно нестандартные. То есть все ситуации, когда ребенок кашляет, и ему кашель не нужен, это ситуации опасные. Поэтому лекарства от кашля, лекарства, отключающие кашель, назначают только врачи и больше никто. Об этом даже речи быть не может, чтобы вы пришли в аптеку и купили лекарство, которое подавляет кашель. Кстати, такие лекарства бывают двух видов. Огромное количество таких лекарств наркотического действия. Но есть лекарства не наркотического действия. То есть к наркотическим лекарствам даже возможно привыкание. И ряд лекарств наркотического действия продаются в этой стране без рецепта. Что, как это ни удивительно, и входят в состав лекарств от кашля. Их можно купить в аптеках. Наркоманы знают про все эти лекарства. Они в аптеках продаются. А вот с чем действительно чаще сталкиваетесь вы, родители, это именно с отхаркивающими средствами. Но, как правило, эффективность отхаркивающих средств несопоставима с эффективностью прохладного влажного воздуха и обильного питья. Но на это я обращаю внимание. Есть огромное количество по-настоящему безопасных отхаркивающих средств. То есть это отвары, настои трав, которые продаются в аптеках в огромном количестве, абсолютно безопасные, очищенные, с прекрасными добавками, очень вкусные. Очень-очень-очень. И на любой вкус, и на любой кошелек. И когда вы берете эту очень красивую бутылочку, на котором нарисован листик, то ли плюща, то ли подорожника, и капаете это в ложечку и даете вашему ребеночку, то вы чувствуете себя нормальными, полноценными родителями, которые не пожалели для своего ребенка ничего. И я не имею ничего против таких вариантов лечения, ибо нервная система мамы – это может быть намного более хрупкое явление, чем бронхи ребенка. Но я еще раз хотел бы обратить ваше внимание на следующее. Есть
болезней нижних дыхательных путей, то есть бронхиты, пневмонии, и болезни верхних дыхательных путей, ну, всякие сопли, фарингиты и так далее. Естественно, при лечении болезней верхних дыхательных путей, верхних, отхаркивающие средства ничего дать не могут. А болезни нижних дыхательных путей, то есть бронхиты и пневмонии, родители никогда не лечат самостоятельно. Понимаете? То есть, с одной стороны, если вы пошли в аптеку, чтобы лечить лекарством болезни нижних дыхательных путей, то как вы туда самостоятельно без доктора попали? А если вы решили полечить отхаркивающим средством насморк или покашливание, так это приведет только к тому, что вы будете кашлять еще сильнее всю ночь. Доктор, у меня 8-летний сын болел ОРВИ. Ну, пошел на выздоровление, решили вечером сделать ему ванную. После ванны начался кашель такой, целый час длился без остановки. Потом он заснул, на утро проснулся, кашля нету. Ну, очень представьте сильно теперь, испугались. что после вирусной инфекции в легких у ребенка, в бронхах, есть сухой комочек слизи. Вот просто сухая слизь. И вы залезли в ванну. И в комнате, в ванной комнате влажность практически 100%. И вот теперь представьте, сухой комок слизи, на который воздействует воздух со 100% влажностью. Что происходит с этим комочком слизи? Он увеличивается в объеме примерно так же, как сухофрукты в компоте. И увеличившийся в объеме слизь начинает давить на стенку бронхов, вызывая что? Кашель. Таким образом, у вас в легких оставалась слизь, вы провели специфический вариант ингаляции паром, после чего ребенок всю ночь кашлял и очистил, наконец, легкие. На этом, собственно говоря, очень часто и построен эффект ингаляции. Но тут же есть два варианта действий. Первый вариант цивилизованный. Попытаться сделать так, чтобы во время ОРВИ в легких сухая слизь не накапливалась. Да? То есть увлажнить, проветрить, напоить. И вариант второй. Жить в сухой комнате, кормить отхаркивающими средствами, не поить и потом эпизодически выводить сухую слизь с помощью теплых ингаляций, теплым паром. Но здесь надо предупредить всех, что для того, чтобы откашлять мокроту, которая стала больше в размерах, необходимо иметь достаточно широкие бронхи и достаточно сильную дыхательную мускулатуру. А сплошь и рядом, когда делают такие ингаляции или засовывают в ванну детей маленьких до 3 лет, то ночью они уже не кашляют, а задыхаясь едут в больницу. Евгений Олегович, вот вопрос по поводу дачи лекарства от кашля детям до 3 лет. Знаю, что это как бы лучше, наверное, и не давать. Ну, я... Как? Вы знаете, думаете? для меня когда-то, лично для меня, как для доктора, который воспитан в традициях отечественной педиатрии, было огромным потрясением, когда я купил буквально 3 года назад 4-томный учебник американской фармакологии. И безуспешно пытался найти там главу под названием «Отхаркивающие средства». Вот для меня это было, честно вам скажу, потрясение. Да? То есть никто не может себе представить, что родитель в здравом уме будет самостоятельно бороться с детским кашлем. Понимаете? Тем более с помощью какой-то травки. Вот эта информация к размышлению для вас. Вы должны понимать, что отхаркивающие средства, особенно фитопрепараты, то есть растительные, в большинстве случаев малоэффективны и безопасны абсолютно. Но лечат они исключительно нервную систему мамы и папы. И я хочу, чтобы мы все задумались над тем, что когда у ребенка кашель, то прежде всего в голову мамы и папы должна прийти совершенно другая мысль. Мысль не о том, какую таблетку я сейчас дам этому ребенку, а мысль о том, что мешает ему кашлять. Как сделать так, чтобы кашель был легкий? Как я увлажню и проветрю? Как мы пойдем гулять? Ведь у нас кашель ассоциируется с запретом на свежий воздух. Вы понимаете, в чем весь ужас? Что кашель, это значит надо. Мало того, что у него проблемы, у него много слизи, да, и ему нужен свежий воздух, ну, позарез, да. Так нет, кашель, это значит он маленький и слабенький. Это значит его надо напихать едой, уложить в кровать,
в душной комнате поставить рядом обогреватель, закрыть форточку, поставить горчишник. А как вы думаете, от паров горчицы слизим больше или меньше? А если бы вы знали, сколько детей со спазмом гортани из-за паров горчицы попадают в больницы, то вы бы этого не делали. Но это традиции, которые живучи в европейской стране в 21 веке, когда все ходят за врачами с просьбой «дайте таблеточку, дайте таблеточку». Люди, кашляет ребенок. Первый вопрос – чем дышать? Второй – чем напоить? Лекарства – к доктору, к доктору. Никаких лекарств самостоятельно. Кашель – это временная мера, временная. Это пройдет, само пройдет, если вы создадите нормальные условия. Но кашель – это симптом болезни. А с чем мы столкнулись на приеме? Полгода ребенок кашляет, а диагноза нет. Вот это самое главное. У вас по этому поводу вопрос? Спрашивайте. Спонсор програми Kinder Bio-Vital. Пишайтеся вашим розумником. У меня была такая ситуация, что ребенок заболел, врачи на первых неделях поставили ОРВИ, а в итоге кашель продолжался полгода. Никто коклюш или паракоклюш не подтвердил, так как сказали, что, если анализы на первой неделе не были сделаны, это доказать уже невозможно. И лечили, как обычно, отхаркивающими, пока я не подняла литературу, не прочитала про коклюш, паракоклюш и перестала просто давать отхаркивающие. Что в таком случае делать с кашлем? Давайте поймем. И я обещаю всем, опять-таки, что мы обязательно сделаем передачу, посвященную такой распространеннейшей болезни, как коклюш. И судя по тому, как наша страна настроена по отношению к прививкам, коклюша будет все больше и больше. Понимаете, к сожалению. Да? Люди этого не очень понимают. Да, коклюш – это болезнь распространенная, с которым есть огромные сложности. Я вам объясню элементарно почему. Потому что, например, если ваш участковый педиатр поставит диагноз коклюш, то ему надо выяснять отношения с санстанцией, отвечать на вопросы, а почему это вы ребенка привили, а он, тем не менее, коклюшом заболел, да, и так далее. То есть возникает куча организационных вопросов, с которыми никому связываться не хочется. Так? Тем не менее, вы должны понимать, что если у ребенка длительный приступообразный кашель, который заканчивается рвотом или с покраснением лица, то это, конечно же, коклюш. И не имеет никакого значения, сдали вы анализы, не сдали вы анализы. Ибо в любом учебнике педиатрии написано, что коклюш – диагноз клинический. Он ставится не по лабораторным данным, а по конкретной симптоматике. Понимаете? И мне приходилось и диагноз дифтерия в своей жизни ставить без выявление дифтерийной палочки, и коклюш многократно ставить. Но, тем не менее, у нас очень часто получается, что врачи живут одной жизнью, а санстанция другой жизнью, а родители с детьми третьей жизнью. Но нам-то надо сделать что? Нам надо, чтобы лучше было. Кому? Вашему ребенку. А при коклюше, когда перевозбужденный кашлевой центр, и вы дадите откашливающие средства, так что будет с ребенком? Он будет кашлять еще сильнее. А как лечится коклюш? Как? Воздухом. Ну так и лечите. Поэтому если вы не используете ненужные лекарства, а выполняете главные принципы лечения кашля, проветриваете, увлажняете, гуляете и поете, то вы и коклюш таким образом лечите. Вот и лечите. А подробнее мы, конечно же, об этом поговорим. В общем, нам еще есть о чем говорить. И ровно через неделю мы встретимся и продолжим наше общение. Приходите. Всего доброго. До встречи. Спонсор програми торгова марка Барні. Луиза Васильевна, вы со своими ингаляциями и горчичниками меня все время расстраиваете. Вы первые, перевоспитанием которых я займусь.